А здесь у нас сегодня что? С одной стороны, ничего конкретного, с другой полный комплект. А потому что действительно все окрестные населенные пункты мы уже исходили. Повторно в них идти пока нет смысла, потому что сентябрь не осень, как говорится, деревья все еще в листве. Поэтому решили погулять поблизости. Вспомнили про место под условным названием «Запретная зона». Наверное, потому что охота там запрещена, о чем будет табличка соответствующая. Ну да ладно, сейчас это небольшой спойлер такой. Которая обозначена на Яндекс.Карте как территория лесничества. На Османской не знаю, в точках его, по крайней мере, нет, может быть, визуально как-то отображается. И идти в него как раз надо было по той дороге, которая поворачивает направо у асфальтового завода, как мы ходили к Улыбышево. Только не поворачивать налево туда сразу, а как раз идти по ней прямо. Дело в том, что меня давно интересовало, куда она ведет, и незадолго до этого в османских точках я обнаружил ручей Жорновка, что близ Астафьева, видимо, и маршрут Осман строил как раз тоже по этой дороге, что для меня было удивительным. Вот заодно хотелось узнать, есть ли там какие-то ответвления, потому что сначала он писал прямо, потом через 3 километра повернуть налево куда-то. Ну, в конце видео ответы на все эти вопросы будут получены, а куда идет дорога, все такое прочее. Так что Яндексом я проложил до лесничества как основной цели, а Османдом построил до ручья Жорновка. Запись. Кнопка. Сегодня не в пример вчерашнему ветер. А уже повернули, да? А сказано, Идите прямо. через 50 метров. Да это мало. Но это говорит, идите прямо. Так. А слепой что же? Ну что, можно, наверное, рядом уже идти, нет? Ну давай сделаемся. Как говорится, что для этого нужно? Продолжайте движение. 3 Сложите километра. движение. 3 километра, все правильно. Вопрос только его переглючило или нет. Сейчас проверим. Потому что тогда он мне говорил как раз 2,88 по этой дороге прямо. Потом там будет поворот. Налево, по-моему. Плавный. Ох, вот тут потеплее. Неужели ветер что-то сдерживает, а? Конечно. По обочинам деревья, кукурузные поля, Леса, точнее, кукурузные, наверное. леса. А дорога наша вон там. Ее отсюда уже не видно. Зато слышно прекрасно. Ушами-то видно. Так, где у нас там будет поворот на Улыбыш, вот налево? Уже прошли. А, уже прошли. Ну, если хочешь, можно вернуться, посмотреть заброшенные дома, которые ты говорил, слева. Объекты. Да. Это либо как-нибудь потом на Ну, давай обратном. вернемся, пока не поздно. Господи, ну давай. Ну там ничего такого, потому что к ним, я так понимаю, дорожки заросшие какие-нибудь. Посмотрим, нет, там дорога была хорошая. Проложен новый маршрут. Расстояние. Ну, понятно, вот мы- 4,90. 0 horas, 49 minutos y Вот мы 37 сбились, и segundos. этот вопит про Проложен новый проложенный маршрут. маршрут. Расстояние. Ладно. 4,90. 0 Если horas, я бы отметил 49 заброшенный minutos объект. y 37 segundos. Тормознись-ка, а то мне слишком быстро идем, чтобы на ходу запись тормозить. Это еще одна османдовская точка, но точнее две, потому что объекта два, которой я некогда интересовался, но несколько раньше, посмотрев по спутнику, понял, что, в общем-то, ничего примечательного особо там нет, поэтому и не горел желанием идти. Но раз мимо шли, в принципе, а почему бы не посмотреть? И, между прочим, не зря сходили и посмотрели. Заодно, чтобы было удобнее, Османдом перепроложил до объекта маршрут, Яндекс трогать не стал, поэтому будет вопить о перестройке. И сейчас, когда подойдем, покажу поворот направо, как надо было бы идти тогда первый раз до Улыбышева. А налево пойдем сейчас к объекту. Запись. Так. Кнопка. Сейчас прямо,
Как я говорил, потому что таинственно в этом что-то есть. Оттуда выскочит кто-нибудь. Зачем? Ну, как я сказал, скажет, свои объекты забросьте и снимайте потом. Так, где поворот-то? Хорошая, говоришь, дорога, да? Нормально. Поверните направо. Это не то. Вот, поворачивай налево. Сними направо, дорога пошла. Угу, обязательно. Ты, кстати, контролируй на всякий случай, правильно ли я снимаю и держу. Правильно, правильно. А нам налево. Да. Вопрос нафига. Не знаю, ты ж какой. Я хотел, да я не хотел, просто я интересовался. Тут даже трос перевораживали дорогу, чтобы туда никто не ходил. Ага. Так, может, мы зря премся? Что? Не знаю, чтобы никто не ходил, а мы премся. Ну а что, нельзя пулять? Что ли? Может, не надо? Не, гулять-то можно. Маршрут перестроен. Угу. Чуешь? Ага. Типа того. Продолжайте движение. 140 Продолжать метров. О, нет, движение 140 метров. Пруд озеро выдает. для отходов. К нему даже дорога. Маршрут Где? перестроен. Что в кадр попал? Вот она. В кадр не попал, поди. Попал. Попал? Пойдем. К пруду? А к объекту? А вон он объект, он виден. Что он из себя представляет хоть? А эти бетонные блоки наложены и недостроены что-то. И А. правда вроде бы так. Понятно. Маршрут перестроен. Высокий. Да? А, слушай, Что? там даже вон вагончик стоит строительный, и машина хорошая. Угу. Идем дальше? Ну, я подойду. Как-нибудь. Так, аккуратно. Что тут? Не бойся, здесь просто щебенка. М. Ну, смотри, где лучше подойти. Ну что, на паузу? На паузу не надо, вот уже мы сейчас идем. Или остановить? Потому что дорога неизвестна, чтобы никаких этих Дорога нормальная. эксцессов, чтобы идти было удобно, да. Удобно, иди. Потому что телефон Маршрут перестроен. только в пальцах. Мы тут тихо идем, не спеша, поэтому не бойся. Проложен новый маршрут. Ну, Расстояние чё бояться? 83 м. 0 horas, 9 minutos y 34 Все, segundos. может дальше Проложен новый маршрут. Не- Расстояние 83 не стоит неудобная дорога 0 или horas, стоит? 1 minuto y 51 segundos. Что, в пруду не утопнуть? А не утопнешь, потому что высокий берег. Вот. А к нему даже подойти можно поближе. Типа подошли? Продолжайте движение. 83. И запись. Вот теперь Кнопка. давай. Контролируй. Ну что контролирует? Вот это желтые цветочки, это, наверное, ряска. Потому что это водоросли цветут. Вот цветы все вылезли наверх. А ты имеешь в виду, машина там хорошая стоит? Типа сейчас там кто-то есть, да? Ну, я не знаю. Ну, не в Продолжайте заброшенном движение. объекте, а, наверное, в этом 83 домике. метра. Ну, все. И назад еще попремся. Можно выключать или просто вылезем наверх с включенным? Да не, выключать. Выключай. Остановить запись. Кнопка. Ты думаешь, это собаки? Ну да. Вон, А, вон далеко-далеко. Не пойдем, не греши. значит, не такой заброшенный, уже не такой таинственный. А мне показалось, это работа. Это рабочий, это не рабочий. Это собаки. Ну все, пошли назад. Пойдем. Она какая-то, по-моему, маленькая, да, нет? Маленькая, да. Она нас боится. Нас боится. Ну да, она брешет издалека. Стоит около своих хозяев и брешет издалека на нас. Но все равно молодец, чуяла. Вот очередной раз выясняется, что карты немножко подбирают, да? Никакой не заброшенной. Ну откуда? А что он напишет? Да, действительно, что же он напишет? Строящийся? Такого нет понятия, Ну, наверное. откуда они знают, в что ОСМ. они купили? Во-первых, может быть, купили, может быть, еще ничего не выложили в Яндекс.Карту. Вот когда все построится, Да какие и- Яндекс.Карты? Это ОСМ. вот когда все построится,
и будет понятно, что данная территория и земля принадлежит тому-то ИП или что здесь будет. Потом я Османтом проложил так же, как и Яндексом, не стал возвращать опять до Жорновки, в принципе, понимая уже, что это ложные инструкции, как были на пути из Астафьева домой, и предполагая, что эта дорога выйдет в поселок Южный. А, сама тебе в руку дать, ты имеешь в виду? А, ну бери ее. А то могла бы сама накрыть. Продолжайте движение. 3 километра. Да, вот это вот, где мы вчера были на УПИ, где это видели все рядышком, прям рядышком. А сейчас мы стоим около асфальтового завода, который около наших дач, и видим ту точку УПы, где мы были вчера. 7,5 километров. Все рядом. Это маршрут, а по прямой там, по-моему, 4 с чем-то или 5. То есть это вот Воскресенск, виден от нас. Но особенно если мы на Остановить? Да, можно. Запись. Кнопка. Маршрут перестроен. Что там? Лук снять? Разнотравие какое. Обязательно надо. Могу прибавить? Ох, а я ж не знал, сейчас сможешь. Специальные возможности. Кнопка. Функция. Talkback отключена. Давай. Могу даже в руку тебе дать. Какое разнотравие. Прям до леса, это вся трава. Какие луга. Какая красота. Какие русские просторы. Да. Ты вряд ли таких просторов увидишь. Откуда? У них же там постройка на постройке, деревня на деревне. У них же Ну, там, там наверное, не узко всё. деревня на деревне, там же у них же прерии, а прерии это степь. Так прерия на западе. Голая. Голая степь прерии. Там эти Техас или что. Продолжайте А вон в Нью-Йорке движение. зимы не До бывает как 150 таковой. метров. Почему Нью-Йорк не ниже нуля? Это как раз такая полоса средняя, типа. Не знаю. Включить? Да я могу, в принципе. Я вчера этим пальцем у меня получалось. Функция. Talkback включена. Молодец. Камера выключена. Вспышка. Кнопка. Да. Уровень Кстати, ты громкости. это откуда знаешь? Уля пункт. Масштаб. Уля. Запись. Кнопка. А здесь все отсюда косит, потому что вот там не скошено, а вот тут все вот эти вот, этот луг, который я сейчас снимала себе, он выкошен специально. Ну, а как Кто-то, же? видно, косил, когда сенокос у нас бывает после Петрова дня, Вероятно. трава в пору входит сочно, ее надо косить и на сено скотине. Просто Через 50 метров Потому что поверните налево. Во, через 50 налево. Ну, я же говорю, Через табличку 49 держала. Я метров тут просто поверните потому налево. что руку то так держу, то так, поэтому я мог не почувствовать. Ну, только интересно, что это Руханов или Азовец? Ну, может быть, там будет указано. Один так будет видеть. У нас написано. То есть не просто запретная зона, а еще должно быть пояснение. Поверните налево. Поверните налево, говорит Османд. А Яндекс? Поверните налево. А вот и Яндекс подоспел. Это вон туда, что ли? Да. Охотничье хозяйство Труфановское, участок номер 1, без разрешения охота запрещена. А, Труфановская все-таки. Возле лагеря, по-моему, тоже был Труфановская написано, да? Угу.
Очень тут сейчас так все поменялось. Широкое, ну такое. Что именно поменялось? Типа дорога не наша. Не наша, это как понять? А, не той, которой вы ходили? Да. А где же та? Угу. Ну, пойдем пройдемся, может, куда-то налево поворачивать. Зачем? Сейчас посмотрим следующие инструкции. Ну, карту надо посмотреть. Ну давай. А тут варианты есть? Тут нет вариантов, но все-таки. Давай. Потому что сейчас, по сути, у нас цель как таковой нет. Но подумаешь, там эти домики, шлагбаумы. Реакция твоя, конечно, очень интересная. Да. Когда первый раз все это видишь, потом на записи слушаешь. Типа. Мы же сразу вот сюда в лес заходили. Да. Туда. И шли по лесу. А сейчас туда лес не пройдешь, там просто непролазная Угу. фигня. Покажи карту. Да. Давай сейчас. Остановить запись. Кнопка. Вот мы где. По лесу. Топаем. Угу. А что Осмонд нам скажет, если этот 400 там с чем-то прямое ведение? Но обычно, когда точки задаешь, он понятно, что всегда прямое ведение будет. Да, как будто под горку дорога. Ну, кручу, типа. Гулкин там идет. Продолжайте движение. 320 метров. 320 метров продолжать движение. Сейчас посмотрим на экране, что там в пункте 2, следующий поворот. Вон как шумит все от ветра. Так можно и потенциальных собак не услышать. Не, смотри, как вниз прям резко, как в Елагино. Остановить запись. Ну, Кнопка. я приближу, М. чтобы не подходить туда. А, Специальные возможности. тихоря. Функция. Ну, Тальпак. мало ли. И Отключена. смотаемся. Собаки откуда-то выскочат. А мы их заснимем. Держи вот так. А. Зря ты не оделась. Что-то у тебя слишком холодная рука. Как ее повернуть? Давай, скажи Не мне. надо никак. Ну, это вот окрестности сегодня. Это вам не водоемы. Не забудь потом назад, главное, убавить. Продолжайте движение. 160 метров. 160 метров. Всё. А, это просто отговорка про новый маршрут. Ну, Функция. Тальпак. Включена. Всё, Камера. пойдем. Выключена. Вспышка. Кнопка. Проложен Как, новый прямо не маршрут. пойдем, что ли? Расстояние. 197 М. 0 horas. Так. 1 minuto y Крути немного. 28 Давай я segundos. достану этот. не гавкает На никто. всякий случай. Да кто ж знает. Загавкает, мы назад пойдем. А в любом случае, прямо там даже некуда идти, да? Там ворота и все, дорога заканчивается воротами. Мгм. Туда можно не идти, в принципе, я даже не знаю, зря достаешь. Уровень гром. Гистограмм. 0. Остановить запись. Кнопка. Если собаки выскочат, мы заснимем и спросим, почему ты не беременная, почему тебе на нас не пофигу, почему ты не буравлянской породы. Это твоя, вот моя, держальная. А может быть вот так будет поудобнее, даже не знаю.
А, кстати, я не знаю, что так в обзор попадает. И как надо ровно держать на пузе. По-моему, все-таки вот так. Вот так, да? Не знаю. Или вот так? Нет, это небо, по-моему, у нас. Нет, да смотри, можем совсем, в принципе, близко не подходить так, чтобы... А потому что какое расстояние? Действительно 100 метров до них? Вот, да, вот мы пришли, А, уже пришли. конечно. Интернет, наверное, есть антенна. вот Можем назад пойти. На 6. А почему тогда безинтернетный голос разговаривал А сейчас? почти на месте? Сейчас никто Продолжайте ничего не движение. говорит. 100 А, метров. Он сказал почти на месте, и все. Этого достаточно вполне, наверное, для него было. Этот 100 метров, говорит, продолжать движение, но он без интернета работает. Там локальный. О, все, пошли. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Ушли, ушли. Веселуха. Ушли. Ушли. Классно, да? Трубку потеряешь. Ушли. Иди. Ну и откуда она выскочила? Давай, рассказывай. Проложен новый маршрут. Расстояние 200 м. 0 horas, 10 Надо minutos y остановить уже. 38 будка. segundos. А что другие-то за ней не это? Кажется, одна. Инициативу не проявили. Блин, куда? Нафиг он? Не, сейчас домой приду, нормально поем там. А мы домой сейчас пойдем? А куда? Не, ну не пойдем давай домой. Куда? Давай по той дороге дальше, раз видишь, она в Южный выходит, и через Южный домой, я не знаю, или как. Ты хотела в Улыбышево Кручу спуститься? Про беременную собаку я имел в виду ту из Дергаловки, вчерашнюю, которая посреди дороги стояла, не стала гавкать. На запись эта информация не попала, но по видимым признакам она была беременна. Нет, не пошли искать ручей в Улыбышево, а как и хотели, вышли на ту дорогу и прямо по ней пошли, убедившись, что действительно она выходит в поселок Южный, причем пересекая ту дорогу, которую я неоднократно в других видео называл Верхней, ведущую к роднику старому. И пересечение это как раз между выходом из леса и спуском, то есть другой той плохой дорогой. Запись. Кнопка. Две коровы. Одинаковых? Одинаковых? Да ты каждый раз говоришь, да зачем мне? Офигеть. Ну, блин, я по яблокам соскучился, оказывается. Ну, Пойдем. не мытая. Небось. Это довольно старый наш прикол, еще издавна, когда даешь ягоды, какие-нибудь другие плоды из леса, с природы, городским особенно жителям, они задают этот интересный вопрос. И все, дальше пошли домой, но не стали спускаться по этой дороге до асфальта, а повернули и пошли лесом, как раньше, там она совсем плохая стала, тем более в тот день было там много поваленных деревьев.